Нормально, посидим поохоть. Здравствуйте, здравствуйте, дорогие. Мы от всей души рады вас приветствовать здесь, у нас, вот в этом открытом, просторном, душевном, в общем, самом лучшем дельфинарии планеты Земля. Так и запомните, Адлерский дельфинарий города Сочи. Мы начинаем. Знакомьтесь, Дарья и Илья Орловка. По такой Дарье знаете же? Белый кит, дельфин, лягушка, морская канарейка. Вы это все поняли? Сейчас все эти четверо вместе взятые свое отдельное здравствуйте. Зрителям все скажем. Давай, поздоровайся. Представились, познакомились. Ну, в принципе, делать вид, вот, понятно. Видно. Почему полярный дельфин, знаете? Можете там догадаться, подумать. Чего это нет, да? Все очень просто. Такие, как он, обитают в водах Северного Ледовитого океана. Уходятся у Северного Ледовитого. Поэтому полярный дельфин. Данди там тоже когда-то плавал. Но это было давно. Я начал владеть всем этим правилом, и сейчас ему уже 12 лет. 12 лет. Он самый старший среди нас. Причем без него 12 лет. Не отдала. Не отдал. Это разминка должна была быть. Убавите. Че, Илюха, не жарко, да? Бодрячок такой. Давай мы зайдем из культурных вступлений. Вот не скажи, что уже начнем проблему. Так вот, друзья, чтобы вы поняли, Даньке 12 лет. Он не самый старший. Он почувствует момент, насколько старше. Если ему 12 лет перевести на наши человеческие года, то, как утверждают зоологи, получается примерно 60-65. Да, вот так. Это мудрость наша. Очень много стран. Самой главной точкой Гуруа является Аргентина. Южная Америка. Довольно страна, но там он научился. Ювелирному владению причем. Представьте вас, если бы 15 июля сборная России по футболу Кубок мира вот так над головой и по лужникам. Это была такая надежда? Поверили. Но у нас когда-нибудь получится, я говорю. Просто смотрите, если вы скоростной белуху научитесь с мячом работать, но чисто гипотетически, когда-нибудь наше должно получиться. Дзюба. Не, они просто одинаковые. Я это еще, кстати, учу, что надо делать сегодня. Илья, второй мяч. Его мастерство, я вижу, занимать куда. Он совсем ключевой. Инстаграм, прямой эфир. Ну, дай. Не подведи. Хорошо пошел, да?
Знаешь, Илья, тут сразу жаловаться начали. Она говорит, 600 рублей за билет нам дали, почему воды было так мало. Они на все 600 просят налить. Ну, мы как бы, если что, при удобном случае Сейчас сделаем. повторит. Давай дальше. Мы даем мяч. Как раз мы, знаешь, так разбудили виски. Вот. Я говорю, мяч, Илья, почему? Илья! Вот это сходил к чему? Сейчас, это наша кричалка. Ну, мы же ходили на фиш, когда наши играли в июне, по идее он своится. Да нет, что смотрит, кто не собрался, что пить? Да. Ну, плохо, да, зря почти не вспомнил. Ну давай, ради бога, конечно. Но он же не знает, он принялся по шпаргалке. Но зато вживую сейчас все будет. Со всем букетом эмоций. Чего это надо? Ты белуху теперь обратно разверни. Дирижер. Давай. Он же сейчас обидится. Чуть-чуть делать надо. Я, вот надо заранее, не может найти сюрприз. Зафиксировали? Теперь учим. Да, потому что через 2 года чемпионат Европы. А это официальный кричалка в студенческом спорте. И через 2 года попоем, покричим, посвистим, похлопаем. В общем, будут топиться наши пацана. Правильно, они и волна на трибуну пошла. Согласитесь, это самый яркий момент, когда стадион вот такой, как живой. Очень классно, весело. Атмосферно. Команда хорошо поддерживает. Они когда такой поддержку ищут, они быстрее бегать начинают. И больше среди всех болельщиков обязательно найдутся особо яркие, такие рьяные фанаты, которые будут солировать. И своим соло уже всех остальных завалили. Флаги, баннер по трибунам растянули. А знаешь, какой баннер? Вот поличный. А вот 3 человека, которые сейчас вот так вот сделали. Это те 3, которые меня в принципе слушают. Или которые знают. Илюха, давай покажем баннер наш. Нет, мы все равно его сценарий уже начали с вашей плясками работать. Пусть вынесут, пока. Мы готовились сюда, вот и то. Кричалку написали, баннер нарисовали. Но одежда была. Чего? Не, наш путь, не надо краски, не рисовать, показать просто. Вы... А как ты себя представляешь, Илья? Ты думаешь, что она не смотрит это, что ли? Да ну... Друзья, это мы слегка уменьшенная копия. Но, с другой стороны, может, для вас так и интересно, да? Когда на ваших глазах уже будут воспроизведет. А он вспомнит вообще, как он рисовал. Это же в апреле еще было. Ну ладно. Да. Ну что-то примерно такое было, да. Но это еще не все. Далее Печал Игоревич на основную тематику всего баннера. Это наша знаменитая рэп-машина. Его представление вот так выглядит. Чуть попозже мы закончим все это, другие минуты закончим. А вы сейчас покажите на гостям, пожалуйста, чтобы мы смогли это разглядеть, посмотреть. Уважаемые друзья, презентация официального баннера в поддержку сборной России. Вот такой официальный
нормально, конечно, получилось. Где-то даже так пафосно, но зато рассмотрели, зато гляделись. Ну, пиксели, да, как раз разобрали все. Мы это оставляем на сцене, потому что мы заканчиваем. И Илья Орлов возвращается к сценарию. Большой ура. Сейчас поиграем. Анатолий, давайте нам мяч, потому что я красиво. Мяч, сзади! Опять его скинули. Это наш практикант. Морской котик. Море. Между прочим, 4-й курс Гиннеса. И вот нам из Москвы прислали, чтобы он опыта набрался в живом общении с залом, со зрителем. Аудиторию мог бежать большую. Только к выступлению его еще никто не допускал. Тренировки, репетиции, прогоны, да. Но ты же видишь, что в зале люди. Ты расписание себе забыл, ты посмотри, что в зале люди. У тебя тренировка восходит в 5. Ты сейчас что здесь делаешь? Он, оказывается, наблюдал за вами, когда вы в зал поднимались. Говорит, я видел девушку, понравилось очень. Как он выразился, хочет с ней замутить. А с кем? Слышь? Где сидит? В смысле потерял? А что ты выходил так быстро? Он умоляет, чтобы его в зал пустили, главная трибуна. Он ее искать будет. Илья скажет, а вы как, если он в зал пойдет с ним? Давай ставь. Ну подожди. Как он ее искать будет? Как? А мне людям сейчас что говорить? Ну я с его слов помешал, что он в зал пойдет. А ведь поверить, что искать будет вообще. А что? Где-то в секторе Г это не ответ. Ряд мест. Не уверен, он говорит. Значит, получается, если я правильно все понял, сектор Г, второй ряд, 40-е место. Да? Да? А Г, второй ряд, 40-й у кого? А, Г. Второй ряд, место 40 у кого? У вас 40-й? Это она? Ну, помидора, конечно. Но она не особо на тебя реагировала, понимаешь? Она так что... Он говорит, сидим спокойно, сейчас буду завоевывать. А это что будет происходить? Скажите, а вас когда-нибудь завоевывали? Так ты у нее не первый. Стоит ли? Ну, если решили, заранее поговорить. Да. Это что вы делаете вообще? Илья. Вот, а Илья, прекрати. Нет, Илья, что? Чтобы девушке предложить кольцо, с ней надо хотя бы познакомиться. Ну так, для начала, понимаешь? А так я только спокойно. Не, ну в Сочи на дороге кольцо засветить, ты сам знаешь. Здесь надо противоположными методами действовать. Если вы ее завоевываете, вы должны что?
показать себя, скрыться перед ним, понимаешь? Сверкнуть. В чем здесь мяч? Пока ты в Москве свои на фитнесе помешали себе. Мячики, колечки. Вы что вы делаете? Смотрите, а в Москве вы не такое, что ли, ведутся девушки? За серьезно. А где это есть, смотрите? Знаешь, как снежная королева. Более волчий, только глаза шевелятся и все. Завоевать не. Объясняй, как это у нас делается. На Кавказе. Значит, представь меня. Берег моря. Вечер, нет, вечер. Закат. Ну, в общем, смотрите, закат. Вы идете вдоль побережья. Недалеко музыка играет. Такая пляжная вечеринка. Что-то типа того. Вы решаете туда заглянуть. Заходите. Она. Сразу два коктейльчика. Оба. Разрешила себя спить. Танцевать вообще умеет? Насчет вечеринки не очень. Когда там шумно, громко, не пообщаемся. Душно. Не пообщаться просто. Тогда думайте, куда можно... Что? Что, опять потерял ночь? Думайте, говорю, куда можете звать ее. Куда? Где можно пообщаться? Че ты сказался? Чем второго? Илья, а как относитесь к коровке? Скажите, пожалуйста. Хорошо. Она согласна. На коровке, идите-ка сюда к нам в коровке. Будьте как любезны, идите сюда. Вас как зовут? Мария. Маша. Маша, а вы откуда приехали? О, так, кто поет нашу видео? Тогда присаживайтесь, Маша, присаживайтесь. Что вам спеть-то, Маша? Присаживайтесь. Его любимая песня — это «Сектор газа», понимаете? Там нехорошо говорят, что такое песня. Что вы? Андрей Николаевич, звукорежиссер. Нам чего ли? Вы... Ну, для девушки, в общем, петь нам надо. Мы не можем поставить. А разве вы знаете эту песню? Да? Маша, это для вас. Чего думаю? Пока тепленькое, надо брать. Да. Там осталось сделать один красивый. Куда пошел? Илья! Маша, не уходите, пожалуйста, туда. Вот чувствуется, они не местные вообще, а? Ни разу не местные. Я же говорю, там осталось сделать один красивый решительный шаг. Все, она ваша. Да? Она? Ты что, соображаешь, что ли? Нет. Это вы к ней сейчас пойдете. Прям туда. У меня есть идея. Сейчас. Дайте мне... А, все, молодца, помогли. Маша. Ну а как? Что вы что? Илюха, лежи. Лежи. Еще такой настоящий. Наша листная роза, она пахнет. Николай, искусственная какая-нибудь. Ты ему объясни, что с этим делают, я пока пойду ее подготовлю. Друзья, к вам просьба будет не то, что не вставать, а вот даже не шевелиться сейчас. Буквально пару минут, момент очень важный. Отнеситесь с пониманием к просьбе. Сами. Маша, вы просто сидите. Он сам все сделает. Но если что не так, не обижайтесь, потому что парень волнуется, потому что так. Маша ждет.
Красиво сделано. Что-то ваша поплывает. Бывает же. Тогда так. Маш, на секунду положите, пожалуйста. Переходим в наступление, как я тебя учил. Только нежно, мягко. Давай. Все. Она твоя. Не готовьтесь, сценарий будешь. Делай. Илья, вы так на завтра будете идти. Маша сказала, 15 минут, она передумает. Надо бегом просто, бегом, пацаны. Маша, не судьба. Это срочно. Хлопай, хлопай. Молодец, воспитывай. Так, выскочили программа, а? Услышали, потому что это не абсолютно. Самый-самый всех, самый красивый, самый быстрый. Просто местный, черноморский, Армалин. Знакомьтесь, Волчок. Капитан команды. Скромный создатель. Вместе с ними Эрик Мешков. Братофол забыли. Представились. Можем... Не можем. Разняться надо, да? Ну ладно, почему? Бог вы там сделал. Мощно, он так мощно. Как он готов? Там все кипит, кстати, его. Он дерется на самый главный спортивный снаряд этого лета. Мяч! Да! Ребят, можно на всем футбол. И такой футбол мирового уровня. Рандомол! Очень красивый удар, пошел в поле. Четкий точный пас тренеру. По большому счету это только начало, потому что он сначала не ничего не говорит. Какой там Криштал, какой там Месси, я вас умоляю. У него богатейший арсенал футбольных приемов. Что-то из этого мы, естественно, начнем выкладывать нашим гостям. Даже футбольные речи, видите где? Надо, спасибо. Правый мяч! Судя по лицам, не успеем. Серьезно. А я же предупреждал. Ребят, правый мяч. Эй, мы можем? Можем повторить? Нет, даже не повторить. Знаешь, вот что-то новенькое достать из его копилочки футбольной. Давай. Ну как? Давай. Ребят, правый мяч нам бассейна. О, правый мяч! А вот он. Здорово. Здравствуйте. Футбол, ребята, у нас вылетел. В последнее время подрос уровень футбола. Надо теперь после этих полетов надо немножко отдышаться. Просто легкий порядок привести. Высота приличная. Не все так просто, как со стороны кажется. Поэтому полминутки отдышаться. И закончить то, что начал Данди. Я же вам пообещал, что мы это художество закончим. Вот. Это зона ответственности черноморца. Трудите, да? Другая художественная техника, естественно, что было поинтереснее, посочнее, поярче. И... Желтого достаточно, да? Есть. Но самый главный цвет все-таки синий. Это штриховая стихия, оказывается. Океанская лазурь. Финальные штрихи. Все! Рисовали. Завершили. Сохранили. Вот что-то это мы использовали в качестве плаката нашего баннера. Вот я так вот взглядываю сейчас.
кое-что изменил. Некоторые детали. Вот вблизи уже очень походит на такой классический сочинский летний пейзаж. Ну да. Могли заехали? Смотрите, значит, светит солнце, море плещется, и по пляжу вы с красными обгоревшими носами все лежите. Только робко. А вы где-нибудь в других финале бывали до этого, до нашего? Да не, бывали наверняка. Там рисовали что-нибудь такое? Было? А что вы потом там делали с художеством? Чего? Продавать. Продавать мы не будем. Но вы же гости наши, какие продажи? Какие деньги? Мы как дорогим гостям, мы вам подарим. Кому-то из вас подарим. Только вот кому? Да, как его найти? Мы предварительно остановились на таком веселом, спортивном способе определения счастливчика. Выносили. Я упрашивал, чтобы вот это вначале было, но, видно, оставили сюда. Может быть, и правильно. Итак, друзья, практически. Есть вот 5 что-то побольше, а в остальном все то же самое. Для начала нас немножко разомнем, будет 2-3 удара, чтобы вы просто взбодрились, а потом я все уже понадобится удар. А пока все просто. Просто. Мы мяч к вам на трибуны, а мы его обратно к нам посели. Собственно, все. Не все. Ориентируется, куда бить по громкости ваших аплодисментов. Немножко смотрите. Мало есть. Давайте возвращайте мяч к нам сюда уже, потому что зрители вот. Закипает. Теперь получаете, так сказать, весь свод правил. Вы продолжите отправлять мяч к вам на трибуны, но теперь вы его ловите. И только с лёта, друзья. Мяч не должен коснуться никаких поверхностей, кроме ваших рук. Поймали, четко зафиксировали, принесли сюда к нам. И, как говорится, из рук в руки вы на мяч, мы вам подарок. Вот так. Все, разбивка закончилась. Работаем первый тайм. Аплодируем, ловим подарки. Получаем! Давай! Надо позировать свой получить.
что женский маникюр делает. Снимай слева. Насадила прям вот. Здрасте. Иди сюда. Марина, это вы от радости или от страха? Иди сюда! Оба идите сюда! Хулиганы. Вы понимаете, что ты нервничаешь мне? Там хоть какая-то соображалка вот здесь есть? Хоть что-то присутствует? Иди извиняйся быстро, иначе в Свердловск поедешь. Вы... А? Че, куда пойти? Марин, надо на сцену. С мужем попрощаемся, пойдемте. Значит, я надеюсь, что они найдут в себе смелость извиниться перед вами за сие, за казус. Потом тогда уже переучать. Так я и веду Марину. Я не думаю, что ты будешь делать. Пообщайтесь, пожалуйста, я сейчас добавлю, конечно. Марин, там тренерский состав, который остался за комиссию. Решили, что извинения должны быть глобальные. Поэтому сейчас я вас приглашаю сюда. Давайте мне правую. Да что такое? Да ничего страшного. Вступайте на борт, пожалуйста, и присаживайтесь. Вступайте и присаживайтесь. Ай! Да, блядь, что вы чудо? Прям того, устройтесь поудобнее. Значит, в качестве извинений, Марин, мы вас отправляем в легкий круиз в Абхазию. Все, счастливо! Пассажирский, дальше пешком. Ну, давайте помогу. Что? Как впечатление? Вы просили этого засранца? А вы добрые. Ну, теперь самое главное, для чего все это было затеяно. Все аплодируют, а вы получаете вот это. Спасибо большое. Обращаюсь к Светлову. Привет, Светловскому. Спасибо, хорошо, возвращайтесь. Да, значит, что? Меня были профилактические беседы, Марина к мужу, а черноморцы что-нибудь погорячее. Ну, что Марина высохла быстрее. Да, со всей нашей страстью. Давай, черноморцы! Вопрос у гостей есть. Просьба.
бы немножко романтики добавить вот в это все. Машка просила. Ну, что-то романтики давно не было. Андрей Николаевич, вы поберете какую-нибудь романтическую мелодию? Да. Вот. Романтика. Красиво получилось? Они когда возмущаются, знаете, что говорят? Почему так рано из воды ушли? Красиво же было. Друзья, почему остановились? Я в нашем месте продолжал. Вот. Друзья, страсть сейчас будет практически кипеть. Да. Потому что это, вот дорогой гости, это учебные стрельбы краснознаменного Черноморского флота. Самолет-разведчик работал. Он там не надо цель зафиксировал что-то. Мне сегодня передает команду пункт, подключаются ракетные войска стратегического назначения. Ребята, это новая секретная разработка, никому не рассказывайте. И тут раскрываю. Цель указания получил! Да! Цель закрыли, задание выполнили. Уходим на базу. Гости с трибун говорят. Плохо. Но так не спрашивают, где скорость. А ведь смотрю вопрос. Бери, прокидывай скорость. А? Ну, я еще вначале говорю, это самые быстрые дельфины планеты. А пока что было все как-то слишком размеренно. Давайте раскроемся во всей вашей черноморской стремительности. Самые быстрые морские млекопитающие 46 километров в час в морской воде. И вы вас наверчите, потому что плотность морской воды в 800 раз больше плотности воздуха. Ради интереса нам посчитайте. 46 на 800 умножьте. Что получится? Десантура. Вот что пошло. Красиво. Это все для вас, потому что вот это все, ваши улыбки, ваши горящие глаза, ваши аплодисменты, которые никуда не хотят. Я понимаю. Волчок, наш главный футболист. Зайка скромница наша. Ну и вот представим еще разочек. Аксакал, старейшина наш. Данги! Спасибо. Наше морское дружение. Ну и отдельно только благодарности, конечно, еще двоим, без них тоже не получилось. Эрик Мешков. Илья Ров. Слышите? Подождите, я помню. Ребят, вам перед началом выступления мячики втюхивали? Да? Есть? А много вас таких? Марина, вы решили все забрать?
Но смотрите, вам, надеюсь, объяснили, это лотерея, там повезет, не повезет. Повезет двоим. Два мяча, которые выберут наши артисты. Вот эти двое пойдут нам на нашу главную сцену, там почешутся, погладятся, пофоткаются с артистами. Это еще не все. Есть во-вторых, спускаются к нам во дворик и идут к друзьям нашим. Там, видели вы, там дворец такой у нас стоит. Там наши друзья живут. Крокодилы, да, чего. Это друзья. Кстати, крокодилы, они через 15 минут свою программу начнут. Вы знаете, а я вам, в принципе, рекомендую туда заглянуть. Даже если кто-то из вас там в Таиланде был или где-то там в Юго-Восточной Азии что-то подобное видел, там есть свои изюминки. С крокодилами может быть страшно весело. Да, и самое главное, кто туда к ним попадает, они так решили, фоткается, имеют право сфоткать. Пускайтесь в бассейне, пожалуйста. Вдоль бортика выстраивайтесь, сейчас будем искать. Лучше пока держим в руках, я с командой тогда буду бросать. Это сделаем одновременно с вами. Вы запоминаете цифры, которые написаны на ваших плечах. Сейчас я выйду, тоже помашу тебе рукой. Еще я присутствую, да? Надо выйти. А, я думал, вы закидывались. Был, не был. Ну, выбирайте два мяча, пожалуйста. Два. Значит, я думаю, парня работает, да? Волк и Гайки, мужичок побеждает. Волк, ты где? Я вижу, я свечу. А, нашел. Все, выбрал. Так, а Волка и Дани сейчас нам что-нибудь заберет. Какой-либо. Так, Волк, что выбрал? 6 точка, ну да. Номер 6, чей шестой мяч вообще? Будьте сюда ко мне, счастливчиков. Вот, и вот. Кормят самое. Ну, потрудились, надо же подкормить их. Пусть люди выходят и спешат. Хорош.